Глава 1. Утро, полное тумана. Оля проснулась рано, хотя будильник еще не звонил. За окном лил дождь, тихий, тягучий, будто небеса тоже скучали. Он стучал в окно, как если бы кто-то снаружи просил впустить его внутрь. Комната была наполнена холодом и звуками капель, но в ней не было жизни. Только она, под серым пледом, и одиночество. Прошел ровно месяц с тех пор, как он ушел. Без ссор, без скандалов, без объяснений. Он просто исчез. Оля помнила тот вечер до последней детали, как она держала в руках его кофейную чашку, а за спиной тихо хлопнула дверь. Он вышел с чемоданом и не обернулся. И не позвонил, и не написал. Пустота, которую он оставил, была не физической. Она как будто протянулась внутри нее, затопив все вокруг. Глава 2. Тишина после. Она долго пыталась понять, что пошло не так. Обвиняла себя, его, обстоятельства. Пыталась вспомнить, в какой момент он стал отдаляться. Были ли это взгляды, которые стали короче? Или прикосновения, ставшие реже? Но разве любовь уходит внезапно? Или просто замирает и ждет? Пока ее перестанут замечать. Прошли недели. Она вернулась к работе, к своим делам, но внутренне оставалась где-то между прошлым и настоящим. Каждый день она заваривала кофе в его чашке. Просто чтобы напомнить себе, это было. Но все чаще вместо боли приходила тишина. И только дождь не менялся. Он приходил так же, как раньше, как тогда, когда они впервые поцеловались на набережной, промокшие до нитки. Глава 3. Письмо, которое не ушло. Одним октябрьским утром, возвращаясь с рынка, она увидела конверт на коврике у двери. Белый, немного промокший, и его почерк. Узнаваемый до дрожи. Она держала письмо в руках, боясь открыть. Ее сердце билось, как в тот день, когда они впервые держались за руки. «Оля, я ошибся. Я ушел, потому что испугался. Счастья, себя, тебя, всего. Но я не смог без тебя. Я не могу сказать, что стал другим. Но я понял, что потерял самое настоящее. Я приду. В тот день, когда снова пойдет дождь. Ты можешь не открывать, но я постучу, просто чтобы ты знала. Она перечитала письмо раз 10. Потом спрятала в ящик. И снова доставала, снова прятала, снова перечитывала. Глава 4. День, когда дождь вернулся. Дождь вернулся через 6 дней. Такой же, как тогда, упрямый, шумный, неотступный. Она сидела на диване, обхватив колени. Часы показывали почти вечер. Было тихо, только дождь шептал что-то свое. И вдруг стук. Один, второй, простой, но уверенный. Она открыла. Он стоял на пороге, в промокшей куртке, с тем же взглядом, но уже не стеклянным, а живым. Он не говорил много, только смотрел, и в его взгляде было больше боли, чем в ее молчании. Я не пришел просить прощения. Я пришел, чтобы снова быть. Если ты захочешь. Она молчала, но не закрыла дверь, и это было первым шагом. Глава 5. Тонкая нить. Прошло 2 дня, как он остался. Они не говорили о прошлом. Только о том, что было рядом. Он мыл посуду. Она варила кофе. Снова в той самой чашке. Она слушала, как он рассказывает, как жил все это время, как пытался забыть, как понял, что бегство ничего не решает. «Я не хочу обещать, что все будет как раньше», — сказал он вечером, потому что, как раньше, привело нас к краю. «Но я могу обещать, что теперь я не уйду молча. И не убегу от любви». Глава 6. Новое начало. Оля не простила сразу. И не поверила сразу, но она начала слышать его. И он начал слышать ее. Не слова, чувства. Маленькими шагами, через простые вещи.
Совместный ужин, короткая прогулка под зонтами, книга, которую они читали вслух. Молчание, в котором не было боли, только присутствие. Любовь не вернулась как раньше. Она стала другой, с морщинами, шрамами и паузами. Но в ней было настоящее. И это было главное, мы не обязаны быть счастливыми, как в фильмах, сказала она однажды, нам просто нужно быть честными. Он взял ее за руку, и быть рядом. Конец. История о том, как иногда нужно потеряться, чтобы найтись. Как дождь может не только напоминать о прошлом, но и стать началом чего-то нового. Не идеального, но настоящего.